Надо, чтобы встретились два человека, нафиг никому не нужные. Во второй половине своей жизни надо родиться в один и тот же день с разницей ровно в 10 лет и не сразу об этом узнать. Только на дне рождения узнать это. Надо хорошо промучиться. Надо, чтобы с тобой рядом был человек, который изменил полностью твою жизнь, который научил тебя любить себя в своей профессии, быть о себе приличного мнения, а не, как обычно, самоедством заниматься, который научил тебя зарабатывать деньги, который ни разу за всю жизнь, ни при любом количестве выпитого и налитого в уши друзьями, в кавычках, а не сказала тебе ни одного дурного слова. Человек, который тебе был предан безумно, и потом, когда человек этот в один день умирает. Это очень просто написать такую песню. Просто надо вместе 30 лет побыть. И все.